Я командир третьей отдельной штурмовой бригады по вашему. Раньше командовал полком Азов. У вас жалобы на питание есть? ну, нереально, объективно, вас кормят адекватно, да, ну, тогда вы разговариваете нормально, парни. Раз вас хорошо кормят, да, вы можете нормально мужскими голосами разговаривать. Вы военные мужчины, как бы, ну, четыре человека, да, и он пятый. То есть у которых история плюс-минус одна и та же. Вы... Четыре человека. Нет, ты пятый, я считать умею, да, вот их четверо только еще было, а ты пятый будешь. У вас история одна и та же плюс-минус, то есть... Вы либо не понимаете, куда вы идете, да, то есть, либо на ваших позициях, которые на бумаге ваши, да, то есть, оказывается, ваш неусловный противник. У многих такая вообще история: руку подняли, вот у кого вот подобным образом была история. Смотри, что ты опускаешь. Ну, то есть у доброй половины история точно такая, да?